Люси. О, хорошо, что словила. Хотела о малюсенькой услуге тебя попросить. Мне бы по отчету дедлайн подвинуть. Пёсель вчера арахисовой пастой налопался, а у него аллергия. Этот какапу мне такой какапу устроил. Конечно, подвинь. Ты золото. В понедельник, самый край в среду. Да, жалкое зрелище. А могла отправить ее делать свою работу, но нет, тебе ведь так важно быть удобной. Лучше удобной, чем козлом. Потом говорил, что меня, дескать, все ненавидят. И смотрите-ка, все поехали на мой тимбилдинг. Счастье, полные штаны. О, Люс, лук отпадный. Слушай, сделаешь доброе. Что? У моего парня племяшка погибает. Наркота, проблемы с законом, все такое. Может, фирма возьмет ее в стажеры? Нет, думаю, сейчас не лучшее время. Не хочу умолять, но придется умолять. Ты здорово могла бы ей помочь. Но... На пару месяцев, окей? Спасибо, ты золотка. Я вот прям сейчас ей сообщу, ты реально ангел с небес. Люс, ангел. А, слушай, Люс, у меня тут один друг ищет себе новую соседку. Господи, не хочешь с ней съехать? Я же всегда стараюсь угодить людям, а они люди, и я хочу им угодить. Да, но зачем? Я уже объяснила неоспоримость этой логики. А тебе почему все равно, что скажут люди? Я очень давно для себя уяснил, что насильно мил не будешь. Да. Тут ты прав. Мне же с ними детей не крестить. Люси! Это та самая племяшка, Дейзи, за которую я тебя просила. Это Дейзи? Наш цветочек. Нет. Ни в коем разе. Но ты сказала... Под давлением, сама знаешь. Я прошу прощения. Ты, видимо, милая девушка, но сейчас не лучшее время. А ты так и не сдала свой отчет. Да, как раз поговорить хотела. Не утруждайся. Я пошла к Аллану, взяла данные и сделала все сама. Опять. О, ты просто ангел. Нет, я не ангел. Я тряпка. Но хватит. У тебя, если не одно, так другое. 3 месяца назад ты не сдала отчет, потому что в тебя влетела птица, и ты неделю не могла собраться и сесть за работу. Я сочувствую твоим вечным проблемам. Как-то... Нет, не похоже, как-то несочувственно звучит. Но прошу перестать отлынивать. Никакой ты не ангел. Что поделать? Я сражен. Спасибо. Но я это не для тебя делала.